ягоды. И в некотором царстве слакает лиса, овца и волка наказали. Жила-была у одного крестьянина овца. Не взлюбил ее хозяин, придирками замучил. Решила она уйти из дому. Шла себе, шла, повстречалась ей лиса. Ты куда, овечка, направляешься? Да вот лисичка-сестричка, ушла я от мужика, житья совсем не стало. Что ни случись, козел ли сено раскидает, баран ли изгородь повалит, кругом я у него овца виновата. Ох, и не говори, овечка-подружка, у меня та же история. Сом ли уточку притопит, ястреб курочку прихватит, во всем меня виноватит. И решили овца с лисой вместе держаться, так веселее. Пошли, куда глаза глядят. А навстречу волк, браток, серый хвосток. Здорово, подруги, далеко ли собрались? А куда глаза глядят, отвечает лиса. Ну так мне как раз по пути, обрадовался волк. И пошли они вместе. А по дороге волк говорит. Послушай, овца, тулупчик-то на тебе мой. Услыхала эта лиса, встряла в разговор. А точно ли твой? Мне ли свой тулупчик не знать? А поклясться можешь? Да, запросто, отвечает волк. А хитрая лиса давно приметила, где охотник капкан поставил, и указала волку на едва приметный бугорок. Но тогда прямо здесь целую присяку. Волк, не чуя подвоха, ткнулся мордой, куда лиса велела, щелкнул капкан и прихватил серого. А подруги убежали по добру, по здорову, и решили больше попутчика с собой не брать. Мельник, мальчик и осел. Мельник на ослике ехал верхом. Мальчик за мельником плелся пешком. Глянь-ка, толкует досужий народ. Дедушка едет, а мальчик идет. Где это видано? Где это слыхано? Дедушка едет, а мальчик идет. Дедушка быстро слезает с седла. Внука сажает верхом на осла. Ишь ты, вдогонку кричит пешеход. Маленький едет, а старый идет. Где это видано? Где это слыхано? Маленький едет, а старый идет. Мельник и мальчик садятся вдвоем. Оба на ослике едут верхом. Фу ты, смеется другой пешеход. Деда и внука скотину везет. Где это видно? Где это слыхано? Деда и внука скотину везет. Дедушка с внуком плетутся пешком. Ослик на дедушке едет верхом. Тьфу ты, хохочет народ у ворот. Старый осел молодого везет. Где это видно? Где это слыхано? Старый осел молодого везет. Сказка «Колобок». Жили-были старик со старухой. Вот и говорит старик старухе. Пойди-ка, старуха, по коробу поскреби, по сусеку помети, не наскребешь ли муки на колобок? Взяла старуха крылышко и наскребла муки горсти две. Соспрятала колобок и на окошко стучить положила. Колобок полежал-полежал, взял да и покатился. Катится колобок по дороге, навстречу ему заяц. Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, заяц, я тебе песенку спою. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от тебя, заяц, ты подавно уйду. И покатился колобок по дороге, только заяц его и видел. Катится колобок, навстречу ему волк. Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, серый волк. Я тебе песенку спою. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел. От тебя, волк, и подавно уйду. И покатился по дороге, только его волк и видел. Катится колобок, навстречу ему медведь. Колобок, колобок, я тебя съем. Где тебе косолапом